полностью. Это сказка его жизни. Потому что это... Потому что это тебе. Все, тише, успокойтесь. А теперь, ребята, давайте мы с вами повторим сюжет сказки. Я буду задавать каждой группе 9 запросов. Хорошо, буду задавать вопросы по сюжету сказки. Первая группа «Снежная королева», вторая группа «Кай», третья «Герда». Давайте первая группа. Кто в сказке является носителем зла? Ледяная такая. Да. Молодец, ребята. Злой сущий дьявол. Кто это? Да. Тролль, да. Молодцы. Третья группа. Кто помог Герде попасть в дворец принцессе? Нет, нет. Снежная королева, а принцесса. Кто помог Герде попасть? Конечно, Ворон. Молодец. Ребята, что, по мнению старой книги, нужно было сделать, чтобы попасть во дворец Снежной королевы? Угу. Что нужно было сделать? Да. Молодец. Дальше уже было видно дворец Снежной королевы. Молодец. А ребята, что еще Финка сказала Герде, что она должна была сделать, чтобы спасти Каю? Как она могла спасти Кая? Каким образом? Как мы помним в начале сказки, что у Кая и в глаз, и в сердце попали осколки злого зеркала. И что нужно было сделать, чтобы его спасти? Убрать или же вычесть, извлечь, да, из его сердца и глаз осколки. Хорошо, молодцы, ребята. И последнее. Что дает Герда реке взамен за Кая? Она же пошла к реке, подумала, что Кай утонул, да? Да, свои драгоценные башмачки красные. Молодцы, ребята. Мы еще раз помнили, да, сюжет сказки. Дальше, ребята, давайте мы с вами теперь все вместе составим карту путешествия Герды. Третья группа. Она пришла к реке, отдала свои драгоценные башмачки, затем куда она пошла? Река его куда привезла? Волшебный цветник. Да, волшебной цветочницы. Давайте мы проверим. Да, молодцы. Вторая группа. Дальше. Куда она поехала? Да? Она встретилась с вороном. Да, ворон. Да, а ворон ее куда привез? Да? Королевство принцессы. Королевство принцессы. Молодец. Дальше. Как она? Королеве, принцесса. Это что, даже принцесса? Мы ей дали, да. Подарок. Разбойник. Они дали золотую. Карету, да? Одели ее как следует. И дальше она отправилась в путь. И попала, молодец, к разбойникам. Дальше, кто ей помог в этом втроем? Маленькая разбойница. Да, маленькая разбойница помогла ей выбраться оттуда. Дав ей олень, да? Дальше, что случилось и куда она попала? Да. Олень ее привез к Лаплан. Да. А дальше Лапланка куда ее направила? Кто знает, какая группа знает? Она отправила его в Финки. Да. Финки Эльмара. Дальше Эльмар указала ей путь к чертоге Снежной королевы. Молодцы, ребята. А
первое. Первое это истина. Истина. Давайте проверим. Да, молодцы. Вторая, да, Илья. Это ложь. Это ложь. Почему? Потому что мы знаем, что Ганс Христиан родился в Дании. Так? Да, Лиза? Третье это истина. Истина, конечно. Четвертое. Четвертое ложь. Да. Молодцы. Герои главных героев сказки. Это у нас Герда и Снежная королева. Герда была милой, приветливой девушкой. Да, девочки, словно роза, личка ее цвет. А у нас Снежная королева была необычная, прекрасная, но она была какая? Сверкающая изо льда. Вся изо льда. Как звезды. У нее сверкали глаза ледяные. Роза и звезды. Розы какие? Красивые, нежные, да? Олицетворяют любовь и жизнь, добро. А звезды, они сверкают, но они далеки от людей. Да? Мы не можем достать. То есть они отдалены, звезды, от людей. Вот как автор красиво их ставит. Погружаемся в текст и читаем. Да, Айша. Как холодно, как пустынно было в этих белых, ярко сверкающих чертогах. Веселье никогда не заглядывало сюда. Холодно, пустынно, мертво. Светосияние вспыхивало и горело так правильно, что можно было точно рассчитать, в какую-нибудь свет усилится, какую пометную. Посреди самой большой пустынной снежной залы находилось замерзшее озеро. Хорошо. Это описывается дворец Снежной королевы. Как там все пусто, все Дальше, ребята, теперь мозговой штурм. Потому что, несмотря на то, что она такая слабая, ее любовь победила свою королеву. Добро, любовь и доброжелательность победила зло. Ребята, давайте дадим характеристику Герде через поп-формулу. Помним, ребята, по русскому языку проходили рассуждения. Также сначала идет наша позиция. Я считаю, что Герда настоящий друг. Обоснуем почему, даем факточки и подтверждение не там доказываем. Во-первых, потому что она так проявляет. Да? 3 факта и с текстами делаем из этого повода. Давайте, готовьтесь. Давай, Саня, попробуем. Я считаю, что Герда настоящий друг, потому что она спасла Кая, потому что она с ним дружила. Я могу сказать на этих примерах. Во-первых, она почти прошла все трудности ради Кая. Во-вторых, она растопила сердце Кая, чтобы его спасти. В-третьих, она очень сильно старалась, чтобы спасти его. Кая, да? Потому что она еще попала в плен. Несмотря на это, она добралась до дворца Снежной королевы, да? И следовательно, из этого нужно сделать, что? Следовательно, Герда настоящий друг. Хорошо. Все согласны с Анной? Да. Молодцы, ребята. Вы сегодня справились со всеми задачами сегодня рефлексионных моментов. Рефлексивной мишень. Если вам понравился урок, активно участвовали, было понятно, было интересно, узнали новое, показываем большой палец. Значит, отлично. Сегодня мы на уроке повторили, да, биографию Ганса Христиана Андерсена,